извините, что называю людей, рожденных чуть раньше группы «Битлз», Лене Агутину. 100%. С огромным удовольствием. 100%. Я пожал бы руку совершенно забытому всеми, при этом хорошему парню, не обсуждаем песни, ученику Айзеншписа Владу Сташевскому. Ему теперь за 50, его мало кто помнит. Что? За 50. Ему за 50, посмотри, в какой он форме. Посмотри, в какой он форме. Ты его видел когда последний раз? Ну тогда Он еще. блюдет себя, он в форме, он знает, что вот ему, но вы его не знаете уже, и вы другого поколения человек. Из тех, кто сейчас очень большую симпатию вызывает лидер морального кодекса Сергей Мазаев. Всегда У меня Сергей Мазаев один из самых